Друзья, привет! С вами компания Винником, я Борис Гаськов. И сегодня мы поговорим про северо-восточный итальянский регион Фриули. Что такое Фриули? Это перекресток всех дорог, абсолютно. Здесь проходит единственный сухопутный коридор в Италию, минуя Альпы. Это место, где Альпы приходят прямо к Средиземному морю. Регион был римским, через него проходили все толпы варваров, которые вторгались на территорию Римской империи. Затем очень долго это место было под властью венецианцев. Порядка 400 лет Фриули входил в состав Австрийской империи. И сейчас мы можем наблюдать здесь смешение балканской традиции, австрийской традиции, итальянской традиции, каких-то восточных традиций, привнесенных Венецианской республикой. И поэтому это не совсем обычный итальянский регион. По паспорту люди и вина там итальянские, но надо понимать, что регион итальянский только последние 100 лет, а до этого порядка 400 лет регион был все-таки под контролем Австрийской империи, и здесь очень сильные австрийские традиции, и именно этот вот микс, вот это вот смешение разных традиций, культур делает и сам регион, и вина из него очень особенными. Географически, с точки зрения виноделия, это место очень интересно тем, что здесь, еще раз, Альпы приходят непосредственно к Средиземному морю, образуя амфитеатр, который обращен прямо на море. От всех прохладных воздействий с севера это место закрыто плотно горами, и горы здесь очень близко подходят к морю. От винодельни, например, порядка 25 километров езды на автомобиле, и вы приезжаете в горы. А если вы хотите поехать на пляж, искупаться, то это порядка 15 километров, и вы уже у моря. И, казалось бы, такое месторасположение должно создавать климат очень влажный, жаркий, морской климат. Тем не менее, есть совершенно непредсказуемый фактор, который вмешался здесь и оказывает очень серьезное воздействие на климат. Это ветер Бора. Ветер Бора – это холодные массы воздуха, которые дуют с континента на море. И этот ветер очень тяжелый, поскольку массы воздуха холодные. Холодный воздух тяжелее, чем теплый, он стелится вдоль по земле, он способен разгоняться на пути вниз до достаточно серьезных скоростей и преодолевать не очень высокие горные и холмистые массивы. И представьте себе, что зимой, например, этот ветер в столице Фриули, в Триесте, может достигать скорости порядка 100 км в час и представляет из себя настоящее стихийное бедствие. Этот ветер, спускаясь с гор, попадает в долину Випакко, разгоняется по ней как по аэродинамической трубе, и затем разделяется на две части. Основная его часть уходит на Триест, где, еще раз, этот ветер дует очень-очень сильно, в то время как на Горицию, столицу субрегиона Изонца, приходится только слабая его часть. Но ее достаточно, чтобы обеспечить даже жарким летом амплитуду температуры между днем и ночью порядка 20 градусов, что очень сильно замедляет вегетативный цикл вызревания винограда и позволяет делать вина сложнее и интереснее. Уникальное месторасположение региона на перекрестке всех дорог, ведущих в Италию и из Италии, играло роль не всегда положительную. Этот регион часто был подвержен разрушениям во время войн. Он был практически полностью разрушен как в Первую войну, так и во Вторую войну. Здесь велись ожесточенные бои, и до сих пор здесь очень много монументов воинской славы и памятников погибшим. И затем, после Второй войны, когда Европа вдруг достаточно искусственно оказалась разрезана пополам на два враждующих блока, граница прошла именно здесь. Она отрезала Фриули от Словении. Словения была в тот момент частью Югославии. Югославия была все-таки социалистической страной. Италия же входила в другой блок. И дело в том, что Словения и Фриули это и географически, и этнически, и культурно практически почти одно целое, и граница здесь прошла очень болезненным образом. Она разделила людей, разделила семьи, разделила земли. Это была настоящая трагедия для региона, в том числе еще потому, что итальянское правительство не очень щедро финансировало развитие этого региона, потому что
Считалось, что если вдруг югославские танки поедут атаковать Италию, то этот регион придется отдавать сразу, и поэтому нет смысла в него инвестировать, поскольку все равно это земли предназначены для того, чтобы отдать их потенциальному противнику. Ситуация начала понемногу меняться в 70-х годах, когда Югославия начала демонстрировать более дружелюбное отношение к Европе, начала отдаляться от Варшавского договора и от СССР, и таким образом произошла некая локальная разрядка, и границы немножко приоткрылись, стало проще жить гораздо, и с этого момента начинается все-таки развитие Фриули, экономическое развитие Фриули. Предприятие Лиснерис к этому моменту существовало уже продолжительное время. Оно специализировалось на ведении сельского хозяйства, и производство вина здесь было одной из сопутствующих активностей. Это не было основным родом деятельности. И здесь именно в середине 70-х годов происходит конфликт между отцом и сыном. Сын, Альваро Пекарари, настаивает, что здесь можно производить хорошее вино, и что нужно делать именно хорошее вино, его не нужно делать много, его нужно делать просто очень хорошим, применять технологии, которые направлены именно на качественное виноградарство и виноделие. И в какой-то момент со своим отцом он стоял в конфликте, он победил и переориентировал все предприятие именно на виноделие, именно на качественное виноделие. В этот момент он пересаживает виноградники. На начало 70-х годов у предприятия Лиснерис было порядка 2-3 гектар виноградников всего, а все остальные площади занимали другие культуры. И Альваро высаживает виноград заново, высаживает его много и высаживает его так, как нужно, чтобы делать качественное вино. Форма подрезки Гийом, очень плотная посадка, очень высокая плотность лоз на гектар, и все это дает низкую урожайность и в результате позволяет производить очень высокого качества вин. В основном здесь у нас на столе белое вино, здесь видите 4 бутылки белых вин, но что очень интересно, что больше половины производства винодельни Лиснерис это именно красные вина, потому что именно их пьют здесь на местности, и местные, собственно, пьют гораздо больше красных вин, чем белых, и поэтому здесь мы представили специально главное вино винодельни по объему производства, вино из сорта Каберне Савиньон. Когда Альваро перестраивал предприятие, и когда он переориентировал на виноделие, он начал искать путь, по которому идти, и как очень часто новое это всего лишь хорошо забытое старое, он вернулся к той модели, которую тщательно насаждали здесь австрийцы. Для австрийцев Фриули было очень важным местом, очень важным регионом. Это было самое южное место Австрии. Это было место, где Австрия имела свой единственный порт – Триест. Это было место дач, летнего отдыха. Это был цветущий сад империи. Недаром одна из первых железных дорог, построенных в Австрийской империи, соединяла именно Вену и Триест. И таким образом австрийцы очень много сюда вкладывали, не только денег, но и интеллектуального труда. В частности, они проводили здесь целые конгрессы виноделов, объясняли местным крестьянам, что им надо сажать, как им надо это делать. И именно австрийцы оказались ответственными за культивирование здесь таких сортов, как Пино Гриджо, Савиньон Блан и Шардоне, так распространенных на самой территории Австрии. Германская и австрийская модель виноделия, как правило, это моносортовые вина. Вина сделаны из одного единственного сорта винограда. И эти вина так по названию сорта винограда и называются. И если вы обратите внимание, очень много итальянских вин, собственно, итальянских, как правило, называются по местности, где они были сделаны. И они очень часто состоят из нескольких сортов винограда. Это бленд, очень часто. Посмотрите на Кьянти, на вина Нобеля, на вина из Болгии. Все это название местности, где сделано это вино, и очень часто такие вина это именно бленд. В то же время, как правило, очень часто и в Австрии, и в Германии, и во всех немецкоговорящих регионах, в итальянском теперь Альто Адидже, во французском теперь Эльзасе, вина моносортовые, и название сорта и является названием вина. И именно к этой модели и развернулся, собственно, Альваро Пекарари и перестроил предприятие на выпуск вин именно по такой австрийской модели.
Поэтому, что очень интересно, что по паспорту эти вина итальянские, продаются они сейчас у нас как итальянские, тем не менее, все-таки по стилистике это именно австрийское вино. Во Фриволе существует и другая модель, это культивация местных автохтонных сортов винограда, такая фриволяна или рибола джала. Есть балканская традиция с производством оранжевого вина, ферментацией, винификацией в амфорах, но Леснерис это именно традиционная австрийская модель с очень чистыми, свежими белыми винами, с винами более сложными винами с отдельных виноградников, которые винифицируются в дубовых бочках. Везде применяется ботанаж, выдержка насадки, и таким образом это очень правильное, очень традиционное, очень яркое белое вино. Мы очень много говорим про белое вино в связи с Леснерис, тем не менее больше половины производства винодельни это именно красные вина, что удивительно, но дело в том, что местные очень много пьют именно красного вина, и именно красное вино – это основа домашнего потребления во Фриволе, и поэтому здесь я хотел вам продемонстрировать вино Каберне Савиньон, которое является, наверное, главным вином для винодельни с точки зрения производства в количестве бутылок. Это вино – настоящая находка для любителей красных вин в бордоском стиле. Очень чистое, свежее, нежное, с прозрачным цветом, очень яркое сортовое вино. Оно, мне кажется, может спокойно соперничать на равных с неплохими буржуа из Медов.